исповедуя паузу. Я родился в тот год, когда начали возвращаться на Запад люди, оставшиеся после долгих сроков на Востоке в живых. Родился в украинской семье с русской фамилией и в зоне оседлости. Город был грязен и беден. Мои стихи появились там. Ночью, февральской оттепель на железнодорожной станции. Слово «поэзия» пахнет для меня мокрыми шпалами и мазутом. Слабоблудив с год в университетской литстудии и узнав, что глагольные рифмы плохи, а литерации хороши, я навсегда оставил литературные круги, но оставил за собой право на литературу без всякого круга или кружка. И стихи мои всегда сами находили себе читателей. За 30 с лишним лет другим стало все. И стихи стали другими. Изменилась поэтика, изменился саунд, изменилась сама точка зрения на мир. И вот сегодня я опять пытаюсь понять, что же в них осталось от меня. Молчание. Те тихие минуты, когда из крана капала вода, а далеко за случью грохотал в ночи товарняк, вооруженный мокрым песком и заснеженным углем, и когда пропадала из слышимости, его перестук, как исчезает порой стук часов, и вздрагиваешь от того, что под тобой проваливается вдруг долгая-долгая, как пустынная тяньшаньская дорога, блюзовая пауза. Thank you, Lord, for the wide blind light. Thank you, Lord, for the wide blind light. A city rises from the sea, and a splitting headache from which the future's made. Jim Morrison, An American Prayer.